Приветствую вас, друзья! Вы на канале Плазмия Рашен. С вами я, Александр Иванович. Мы продолжаем играть в Супер Марио Одиссей. Что ты говорил? Ты уже это слышишь? Что это? Ладно, как помните, в прошлой серии мы с вами перелетели из песчаного в лесное царство, там была развилка. Озерная либо лесная. Но так как я обожаю лес, я полетел в лесное. Тем более, что это царство действительно очень прикольное. Оно интересное. Здесь надо нам сейчас кролика догнать. Ну, хранит. Ну, кролик, стоять, говорю. Стоять, я сказал. Я тебя сейчас шляпкой. Ага, добегался. Попался. Вот это же. И наша первая луна. Как видите, в лесу они... Ой-ой-ой-ой-ой, там снизу земля. Я не упал в пропасть. Это мрачный лес. Ой-ой-ой. Дремучий лес. Я пошел отсюда. Ходят слухи, что здесь водится тираннозавр. И поэтому, я с ним сталкиваться не хочу. Земля трясется. Я вот чувствую это. Мы сюда попозже сходим. Видите, снизу земля. Вон там земля. Земля, а это значит... Что? Что там и не пропасть. Но там ужасно страшно, так как там бродит страшный, ужасный тираннозавр Рекс. И пожирает всех, кто попадется ему. Считается, что те, кто попадает в дремучий лес, никогда не выбираются. Именно потому, что съедает этот страшный динозавр. Ну, зачем же это место сделано? Там есть луны, реально. И от динозавра можно спастись, если он врежется в дерево, и можно зашляпить его. Но это мы позже. Здесь у нас появятся вот такие штуки. Что, смотрите, как они тянутся. Вытягиваются. Я могу вытягиваться выше, чтобы... Ой, наоборот. Я могу встряхнуть контроллер Pro, чтобы вытягиваться выше. Это надо, если забраться на платформочку и получить орех на гигантском дереве. Ну, не обязательно это будет орех, и не обязательно на гигантском, и не обязательно на дереве, но... Хотел там... Видали, у него были красные глаза, стали синие. Подождите. Что-то здесь не так. Черепашка! Огнеметчик!
Что понадобилось монстру в этом царстве? Цветы, конечно. Нужно сводить. У тебя еще вопросы есть? Нет, у меня больше нет. А он? Как ты? Дерево. На пути. Что это? Так, подождите. Теперь я могу вскарабкаться на дерево. Это я точно могу. Во-вторых, эй вы, тянучки! А ну отзовитесь. Надо проверить, может другой зал. Да нет, тот же самый. Зато здесь где-то есть камушек, который блестит. Из него луна выбивается. Говорят, есть здесь такой. Вот он где-то здесь. Ага, вот он. Кстати, когда такой камушек ударяешь об другой камушек обычный, ну необычный, то один разбивает, то этот разбивает. Да что там, футбол, я его раз, два. Дери как есть. Дери какая акробатика. Бросок, рывок, еще раз подпил. Вот тут уж так, тянучки где? Необычно, но похоже совершенно бесполезно. Это пока бесполезно. А когда пройдем игру, вы увидите, что но я не могу понять, куда тянуть. Ну где же тянучка-то? Мне никакой яд не страшен. Да, я знаю. Мы этим воспользуемся. Тебе вот не страшно, а мне...
Смотрите. Вот просто остановлюсь. Вот смотрите. Обычно вот есть такие секретные проходы, типа дверь со шляпкой, труба. Вот, и там такие бонусы, мини-уровни. Вот, и в них, как правило, спрятаны две луны. Одна основная, которая за прохождение, а другая такая ниша, какой-то тайник, секретный проход. Да, то есть какой-то секрет. Вторая в секретном каком-то месте. Вот. И когда заходишь на этот уровень, тебе Кэппи говорит, сколько здесь есть лун, что можно найти. Может, здесь монетки можно найти. Вот. Или может, тут больше. Или мы тут все собрали и больше найти. Затопленный коллектор. Вот здесь выходим, значит. И там земля. Да, может, и не кажется. Так или иначе, сейчас я туда точно. Я боюсь. Эй, это было. Я же говорил. Звал так в честь победы. Отдай кепку. Кепку отдай, говорю. Кепку отдай. И опять появились противные Да, я понимаю, что я не делаю.
Слушайте, я просто хочу проверить, могу ли я чисто теоретически сделать? Орех в корзине заберите. Ну да. Ну да. Братан. Теперь я цветок. Слышь, ты бесполезная штука. Эй, с тебя обойдусь. Я без тебя обойдусь. Если Волдер поможет, все.
Не-не-не, это возврат цифра. Это билет на возврат. Орех на ветхой башне. Ну да, ветхая. Кстати, выше. Ну, это точно. Кто бы говорил, а кто бы спорил, конечно. Еще выше. That's a hard
флагом, который уже захватил. Слушайте. Погодите. О май гад. Кстати, в воздухе перемещаться нельзя. Hey! You mean to just say then? Сейчас я тебя накостыляю, а потом мы остальные цветы прихватим. Это еще кто кому накостыляет. Тоже где-то пугал. Щуки надуты как надо. Темновато что-то.
готовить новое семя. Требуется время. Да что это такое? Слышите, вам не кажется? Или у меня все ускорилось? Кажется, что у меня все ускорилось. Обычно, знаете? О, космос. Я боюсь, что-то это уже слишком. Давайте тогда мы закончим серию, а в следующей разберемся. Варя уже устал спать ложиться, поэтому давайте, пускай поспит. А это все. Называется лайк, подписываться. И жмать на колокольчик. Всем скорого.